you go and try to win the match, and it comes a little bit the chaos. Of course, as we have been training, maybe these moments I would have wished a little bit more composed, a little bit more calmness, because the space is there. We started to hit, you know, too many long balls. Although for even this, you know, we created, you know, the moments there. But that's normal what's happening, you know. Everyone wanted to win so badly, and then we kind of sometimes lose, you know, the clear thinking in our heads. Brian Roscoe, the goal scorer, why he's playing so less, and he played even in the second team Saturday, as I remember. Yeah. He has had, you know, the little injuries, and now he needed to get this 45 minutes with the second team, and he came in, and we have missed him, you know, because he's a little bit different player. He is this traditional number 10 playmaker who can be between the lines and put you know, these key passes. But at the same time, what's the little bit problem for us, you know, when we go these moments when we can give the key pass, we try to be so precise with the pass. We should pass, you know, to the space, because we have good runners to go in there. Now we need to be so that 100% pass, instead of just playing the space and let our strikers to run there. And but that's the one thing. But good to have him back now, and he got 60 minutes, which was pretty much for him after all these missing the playing time. But great goal. We saw his quality, and that was good. And maybe the last one. How is the mood after the game in the locker room? Is it about disappointment, frustration, or even anger? I think that all of those, mixed of all of those, and a little bit disbelief how this can happen, how we cannot score, you know. So, but that's normal when things happening, and it's a. I always say football is so simple. It's just you go out, you do the actions. Little bit better actions all the time than the moments, and the good moments will come. Tavas partijai pats spēles pat Rīga FC. Trener, jūsu komentārs. Здравствуйте. Ну, очень хорошая игра была. Наверное, такой эмоциональный. И я прекрасно понимаю, ну, мои коллеги, соперники, которые потеряли сегодня у нас очки здесь, потому что выглядело во время игры, что мы сейчас находимся оба команда в каком-то таком состоянии, какой-то такой пошатанный, турбулентный такой. Это чувствовалось на футбольном поле, поэтому обменялись сегодня такими информациями, да, и так и закончился, в принципе, игра 1-1, как будто такой дружеский такой результат. С учетом того, что видно было, что у них волнение большое, и у нас волнение большое было, поэтому я думаю, что ничья она была закономерная, хотя и могли и выиграть эту игру, и могли проиграть, потому что видно было, что две команды оба как будто не хотели эту ничью, как ни странно, но это было видно, потому что мы большими силами атаковали, и они нам большими силами атаковали нас, поэтому и появились зоны. То есть получается, что с сильными соперниками мы очень хорошо играем. Теперь моя головоломка для того, чтобы сидеть и подумать, почему так происходит, почему сильными соперниками мы берем очки, а так называемыми слабыми соперниками теряем эти очки. То есть это сейчас мой и моего штаба головоломка, почему так происходит. Где-то что-то происходит, какие-то вещи, недооцениваем соперника, может быть, или для нас играет какую-то роль, когда мы играем с такими командами более такими известными. Честно говоря, не происходит, потому что я тоже набираю какой-то определенный опыт в таких ситуациях, я не находился, поэтому это очень такой самый главный момент сейчас для нашей команды. Поэтому спасибо болельщикам, которые действительно сегодня поддерживали. Пусть это сегодня было мало людей, но на самом деле очень сильно помогает. И я думаю, что наши футболисты почувствовали сегодня поддержку и очень хорошо играли в атакующих действиях. Спасибо. Iztulkojums, ļoti laba spēle. Komandas izpildījumā saprotu kaut kādā mērā arī jūt līdzi pretinieku trenerim Tamas Pertijā, jo apmainījās šodien abas komandas gan ar vārtu gulmjām, gan, teiksim, tā ar informāciju apusē, jo var teikt, tāds draudzīgs neišķis, bet, protams, nebija draudzīgs, jo abas komandas arī beigās varēja izraut uzvaru arī Liepāja. Bija moments kompensācijas laikā.
Un tagad ir jālauž galva, kāpēc pret spēcīgām komandām liepājnieki var atņemt punktus, var saņemties, bet pret tā saucamajām vājām komandām, pret otro ešelonu neizdodas izcīnīt nevienu punktu. Liepājniekiem šajā sezonā tas būs noskaņojums, varbūt tieši tie lielie vārdi strādā, varbūt pretinieku nenovērtēšana. Ar to visu tagad jāskatās, bet arī pateicās līdzjūtējiem, kuri šodien bija ar komandu. Jā, nebija daudz, bet šodien tiešām tas atbalsts bija ļoti komandai svarīgs. Par spēles beigām, kā varbūt jūs sajūtāt pie 1-1, vai ir jādodas uz priekšu, vai tikai vienīgi sargāt, kāds bija varbūt no trenera skatījuma tā galotne? Концовки игры при счете 1-1, да, что, о чем ты думал больше, идти и попытаться забить игру? Да, это... Это как раз тот момент, когда ты хочешь выиграть и не хочешь проигрывать. Поэтому мы очень большими силами атаковали и большими силами оборонялись. Тут игра была прямо на волоске, потому что если в оборонительном действии выпадает хоть один человек, любой из них, в любом позиции, форвард или центральный полузащитник, или инсайд, или защитник, или вратарь, то ты пропускаешь этот гол. То есть, почему? Потому и то же самое с другой стороны, со стороны Риги. Поэтому мне очень понравилось то, что очень большими силами команда держала баланс в атаке и баланс в обороне. Проблема номер один, почему мы сегодня, может быть, даже не выиграли эту игру, потому что с учетом со всей вот этой ситуации футболисты не верят, что они больше могут. Это очень такая проблематичность сегодня наблюдается. Поэтому наша задача моего и нашего штаба, чтобы игроков внушить в голову, что они могут. В конце концов, мы их взяли для чего? Для того, чтобы они показали свои качества. Мы же не взяли футболистов просто вслепую. Мы же наблюдали, мы на сборах их смотрели. Поэтому вот это очень важно, чтобы они проявили себя. Очень большой разговор у нас, очень большая дискуссия у нас и внутри команды. И на трибунах, и за пределами этого стадиона, и даже за городом, что, ну, типа, кого мы набрали. Но на самом деле, это мы знаем, кого мы набрали. Но они должны, конечно, проявить себя. Потому что, еще раз говорю, адаптация – это страшнейшая вещь. И очень много футболистов, которые за очень большие деньги покупают, не могут адаптироваться. Для этого я все время говорю, что нужно время. Дай бог, что сегодняшняя игра – это была один из такой... момент для каждого футболиста, для каждого легионера, который в команде у нас, что они поверили себе. Такое ощущение, что мы их верим, а они себя нет. Потому что в элементарных моментах там не обработать мяч, боже мой, в таких ситуациях это или волнение, или это неуверенность в себе. Поэтому мы думали, да, очень хотели, чтобы выиграть эту игру. Но 1-1 тоже, я думаю, что очень хороший результат с такой командой Рига, который действительно, что не футболист на поле находился или на замену вышли, они все очень, очень квалификации футболисты, это надо признаться. Man radās sajūta, ka divi spēlētāji noteikti, kur nāca uz maiņu, Horheli, Patīčuks, viņi noticēja sev, arī palīdzēja noorganizēt vārtu gumu. Varbūt arī ko pateiksiet tieši par šiem diviem, vai jums arī šķita, ka viņi ļoti pastiprināja spēli? Horheli un Patīčuk, z točki zrēģi Arkadija, usīlīja igru. Как раз с их стороны чувствовалось, что они как раз игроки, которые уверены в себе. Они сыграли ключевую роль на самом деле. Мы, если вы заметили, перестроились во втором тайме. Начали играть 4-3-3, но разные задания были, потому что в первом тайме явно проигрывали вот эта зона, которая для соперника 10-й номер играет, для нас 6-й. Поэтому и это был определенный риск на самом деле, но мы пошли на этот риск, с сильным опорным начали играть, потому что Хорхель и Каймари больше дали свободу в атаке. Но Патичук это просто сегодня, честно говоря, я не удивляюсь, потому что он играет хорошие игры. Поэтому не могу сказать, что удивился, этот мальчик может играть очень хорошо. И он был ключевой фигурой сегодня, действительно ключевой фигурой, когда мы вот так начали хорошие действия, атакующие действия. Он придержал мяч, заработал пенальти, он давал нам выходить из обороны в атаке. Поэтому я думаю, что это был ключевой парень, который сегодня принес нам, скажем так, вот такой хороший позитивный момент, который сегодня происходил, особенно во втором тайме. Vai arī jūtat, ka tagad Patīčuks būtu vairāk gatavs spēlēt tieši priekšā uzbrukumā? Patīčuk, ja domāju, ka igrāl bija každī igrē v asnom sastāvē. Prosto on očin dolga un bija trauma. I pētamu 90 minūtu on igrāt. Sīčas, možet būt patīhonku,
будет этого делать, потому что он мне всегда нравился, Потайчук, и я считаю, что он хороший парень и будет еще лучше, конечно, он совсем молодой. Но его травмы постоянно нам дает вот такой вот дергать его, как будто, да, поставить, не поставить, выпустить, не выпустить. Это связано с его травмами, он очень долго был травмирован. Но последние 3 недели он уже больше даже, мне кажется, он уже систематично тренирует. И вот находим. Я думаю, что нашли этот эпизод сегодня, что он действительно, вот, можно сказать, что его следующую игру можно планировать как центр-форвард. Paredz Gorinovu, Ivanovu, kā izlēmāt viņu sūtīt šodien no pirmajām minūtēm laukumā un varbūt kāda informācija par viņu traumu? Потому что сегодня нам надо было закрыть центральную зону, там, где Йович играет. Но мы не знали, что он не будет в основном составе. И мы поставили Иванова, потому что он очень моторный, он очень выносливый. И у него задача была играть с ним персонально. То есть, если выключаешь с игры Йовича, то процентов 30, может 20, Рига становится меньше опасной, потому что Йович ведет эту игру. Поэтому, и когда мы уже поняли, что он не играет в основном составе, но Иванов дали время для того, чтобы доказаться. Он доказал, и если бы не травма его, то он бы играл бы дальше и дальше. Я думаю, что 90 минут он очень выносливый. Медвартек, а утре послайка Йович. Tik apturēts vai tomēr netika apturēts? Ну, он очень опасный футболист, он настолько грамотный с мячом, он настолько ведет эту игру, я думаю, что для нашего чемпионата это такое золото, для меня, в моем понимании, может другие по-другому, но такой интеллект, который у него есть, и вот такой широкий, вот обхватывает как будто весь поле, мне он очень нравится, поэтому... А во втором тайме закрыли его, не закрыли, но, в принципе, не знаю, надо посмотреть сейчас записи. Может быть, закрыли, может быть, он не вошел в игру, он не в том возрасте сейчас, что войти в игру сразу там в стартовый скорость показал. Может, не вошел в игру, не знаю. Может, закрыли, посмотрим. Vai šo uzvaru, ne, bet šo neizšķidu, protams, kas varēja būt arī par uzvaru, vai izmantot nākamajām spēlēm, lai varbūt turēt to pārliecību, to sajūtu? Конечно, это поможет следующей игре уверенности, это поможет и чтобы футболисты почувствовали, что если с Ригой можно так хорошо играть, почему с другими нельзя играть. Все равно допускаю, что наши футболисты чуть-чуть где-то глубоко, где-то все равно думаю, что легко можно было обыграть тех команд, которые я уже назвал. Поэтому это хороший показатель для того, чтобы их легко нельзя обыгрывать, а с такими командами можно играть всегда смело. Un pēdējais jautājums ārpus futbola. Daudz svarīgu notikumu pēdējās nedēļās jūsu dzimtenē, Gruzijā. Kāds varbūt jūsu viedoklis, cik daudz arī sekojat līdzi, pārdzīvot? Да, конечно, следим, конечно, переживаем, честно говоря, не знаю, что будет и как будет, но это такой двухсторон, это все идет, не понимаю вообще, что происходит, потому что очень большой резонанс идет, наблюдаем, и каждый раз, когда видим информацию, слышим, просто сидим и думаем, что может дальше произойти, потому что понятное дело, что политика это такая вещь, что, честно говоря, я вообще там ничего не разбираюсь, но я всегда за то, чтобы был мир в нашей стране и в любом стране, чтобы ни в коем случае не было такие эпизоды, потому что когда 100 тысяч человек выходит на улицах и происходят такие вещи, это, я думаю, что это неприемлемо с нашей стороны. Для чего это делается, что делается, еще раз говорю, я не такой компетентный в политике и не понимаю, что происходит. Знаю суд, что происходит, что хотят одни, что хотят другие, это я знаю. Честно говоря, но так до конца не понимаю, что может произойти. Конечно, следим и очень переживаем, конечно.